Друзья, рад приветствовать вас на своем канале. Как убедиться, что холодильник рабочий? Допустим, вы приехали его осматривать. Первое, что вы должны сделать, это попросить продавца включить его в розетку. То есть приходите, смотрите, да, чтобы щитки или хотя бы вот эти вот испарители, они должны быть ледяные, то есть пальцы должны аж прилипать к ним. Ну, хотя бы, чтобы 2 часа до того момента, как вы приедете, холодильник работал. Стекла могут тоже быть холодные. И второй момент. Подходите к решеточке, пробуйте, она должна быть горячая. То есть вот она подача, вот она трубочка. То есть она должна быть кипяток. А потом уже ниже оно прохладнее. Так что, кому нужен ремонт бытовой техники в Краснодаре, обращайтесь, буду рад помочь.